Несколько огня. Жил-был пожарный Петя. Он любил играть с водичкой, а еще тушить огонь. У него это хорошо получалось. А еще он любил музыку слушать, всякую разную. И вот однажды он встретил большой злой и жаркий огонь. Петя взял воду и под музыку начал его тушить. Огонь сдался быстро под напором музыки и таланта Пети. В музыке есть прекрасная вещь. Когда она попадает в тебя, ты не чувствуешь жара огня. Конец мультфильма.